23 декабря. Нет, не 23, 22. 22 декабря 2025 года. Нас заносит сильный снегопад. Почистила тропинку в цивилизацию, но сдается мне, вечером придется еще раз чистить. Машину почистила, погрела. Завтра с утра ехать красоту наводить в парикмахерскую. Тишина. Дятлы вон долбят где-то деревья. Где вот? Где-то там слышно. Где-то слышно трактор гребет дорогу. Сигнал такой. Лес красивый. Прямо сказка зимняя. Да. Красиво, конечно, когда снег падает, но он столько работы предвещает, что мама не горюй. Тропинка, по которой иду от дома, 300 метров. 300 метров от дома. И все эти 300 метров я копаю лопатой. Такая цена за уединение, за домик в лесу. Но это ненадолго. Половина декабря, январь, февраль и половина марта. А там в конце марта уже не будет снега. Уже можно будет ездить на машине. 2-3 месяца таких. Но ничего. Движение — это жизнь. Сосны какие. Ой, пальчиком закрываю. Сосны какие. Красота. Эта сосна мне тоже нравится. Вон уже крыша виднеется. Вот зато живешь обособленно, тихонечко. Никто не ходит, машины не ездят. Как прямо хутор в лесу. Что мы и хотели. Вот, а улица основная вон там идет, где крыша. И вот сосед единственный. Так что, что если купить снегоуборочную самоходную машинку, вообще будет
Прелесть. Копай не хочу. Она и в горку сама будет пытаться ехать. Слегка ее подталкивать только. Так что не за горами уже покупка эта. Может, на следующую зиму, может, еще через зиму. Но пока сил хватает копать. Красота. Ну, красота же. Такой сегодня денек. Снежный. А потом, как вдарят морозы за 20 на 2-3 дня, будет такое. Ну, это прям хорошо. Выморозит хоть этих вредителей всевозможных для деревьев, для земли. А то прям слизни в прошлом году замучили. Двуххвостки, цветоеды. Господи, тут с опрыскивателем носилась, как угорелая только. Ну, хорошо, что постоит мороз. И для деревьев вроде такой не страшный. 23, 24. А вот для этих всяких вредителей самое то. Ну вот. Теперь вечером пойду, часа в 4.